Ассаляму алейкум, друзья! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы готовим простые, но очень вкусные лепешки на сковороде, без дрожжей и без лишних хлопот. Для начала наливаем воду в сковороду. Пока вода закипает, смешаем сухие ингредиенты. В миску кладем 250 граммов муки и щепотку соли. Перемешиваем, чтобы соль равномерно распределилась по всей муке. Пока вы смотрите это видео, напишите, пожалуйста, в комментариях, с какой стороны вы меня смотрите. Мне просто интересно, куда попало мое видео. Как только вода закипит, аккуратно всыпаем муку и быстро перемешиваем. Сначала смесь может казаться густой и немного комковатой, но не переживайте, так и должно быть. Готовим примерно 2 минуты, помешивая, пока масса не станет густой и не начнет собираться в одно тесто. Выключаем плиту и хорошо перемешиваем, чтобы тесто стало более-менее однородным. Теперь перекладываем его в миску. Пока оно еще теплое, добавляем сверху немного муки и начинаем вымешивать руками. Сначала тесто может липнуть, но постепенно оно станет мягким, эластичным и послушным. Вымешиваем около 8 или 10 минут. Это время тесто соберется и станет гладким. Вот такое оно должно получиться. Теплое, мягкое и приятное на ощупь. Теперь оставляем его отдыхать примерно на 10 минут. Прошло 10 минут, наше тесто стало более эластичным и лепешки будут легче раскатываться. Посыпаем стол мукой и делим наше тесто на две половинки. Из каждой половинки делаем жгут и разрезаем его на 4 части. Всего получится 8 кусочков. Если у вас большая сковорода, можно сделать меньше и чуть крупнее. Теперь формируем из каждого кусочка шарик и слегка придавливаем. Теперь раскатываем наше тесто в тонкую лепешку. Не слишком тонко, чтобы не порвалась, но и не слишком толсто, чтобы хорошо прожарилась. По желанию можно вырезать ровный круг с помощью тарелки. Разогреваем сковороду, наливаем немного масла и даем ему хорошо нагреться. Жарим лепешки по очереди, по 1 минуте с каждой стороны. Когда переворачиваете, можете слегка прижимать лопаткой. Так они подрумянятся равномерно и станут аппетитно золотистыми. Лепешки жарятся очень быстро, буквально мгновенно. Аромат такой, что сразу хочется попробовать. Когда все лепешки будут готовы, сложите их стопкой и накройте полотенцем. Тогда они станут мягкими и теплыми. А можно есть сразу, пока они такие хрустящие. Вы просто посмотрите, какие они получились. Нежные, мягкие, с аппетитной корочкой. Идеальны к чаю, к супу или просто со сливочным маслом. По желанию сверху можно посыпать сахарной пудрой. И есть просто так. Сегодня хочу показать вам очень простой рецепт слоеных лепешек. Это то блюдо, которое всегда выручает. Минимум продуктов, минимум хлопот,
А результат получается такой вкусный, что вся семья довольна. Ассаляму алейкум, давайте начнем. В миску добавляем 350 граммов муки. Добавляем 1 чайную ложку соли. Это примерно 5 граммов. Немного перемешаем. Теперь вливаем 180 мл теплой воды. Не горячей, просто теплой. Понемногу вливаем и сразу начинаем замешивать. Тесто должно получиться мягким. Если липнет, чуть-чуть добавьте муки. Если слишком тугое, добавьте немного воды. Если у вас осталось немного сухой муки, как у меня, можно добавить немного воды. Добавляю еще 20 граммов. Когда тесто собралось в комок, вымешиваем его пару минут, буквально пока оно не станет гладким. Вот такое мягкое тесто у вас должно получиться. Накрываем и оставляем на 20 или 25 минут. Прошло немного времени, тесто стало мягким и податливым. Теперь делим его на 4 части и формируем шарики. Ориентируйтесь на размер своей сковороды. На большой 2 куска, если поменьше, делите на 3 или даже 5. Задача здесь собрать тесто так, чтобы оно держало форму. Просто подворачиваем края к центру и округляем. Пока я формирую шарик, хочу сказать, если тесто вдруг прилипает к рукам, смочите пальцы капелькой масла. Оно сразу станет более послушным и работать с ним будет гораздо легче. Теперь накрываем пленкой и убираем в сторонку минут на 10. Наше тесто отдохнуло. Теперь каждый шарик будем раскатывать в тонкий круг. Рабочую поверхность немного присыпаем мукой, чтобы тесто не липло. Когда раскатываете тесто, старайтесь двигаться от края к центру, так лепешка получается ровнее. Если тесто вдруг начинает тянуться назад и не хочет раскатываться, дайте ему минутку отдохнуть. Это нормально, особенно если мука разная. Отдохнет, станет намного легче. Берем немного растопленного сливочного масла. Можно также использовать маргарин или топленое масло, что у вас имеется дома. И распределяем по поверхности, как на видео. Масла у меня ушло около 50 граммов. Теперь самый интересный этап. Аккуратно скручиваем каждый круг в рулет. Теперь этот рулет заворачиваем улиткой. Просто закручиваем по кругу. Этот кончик положим вниз. Также проделываем с остальными шариками. Готовые улитки отправляем в холодильник на 20-25 минут, чтобы охладились. Достаем улитки и раскатываем их снова, уже в форму лепешки.
Есть два варианта приготовления. Первый на сковороде. Жарим на среднем огне до золотистой корочки. По желанию можно полить немного маслом. Второй вариант в духовке. Температура 180 или 90 градусов. Запекаем до румяности. Эти лепешки можно спокойно заморозить. Замораживайте улитками, а потом просто достаете, раскатываете и жарите. Все очень просто. Ну что, давайте теперь разломаем нашу лепешку. Посмотрите, какая она внутри. Слоистая, мягкая, горячая. Вот ради этого стоит их приготовить. Если вам понравился рецепт, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующее видео. Пусть у вас дома всегда будет уют, мир и спокойствие. Пусть ваш стол никогда не пустеет. Спасибо вам за поддержку. До встречи в следующем видео. Иншаллах.